Привет, дорогие зрители, на канале про нас меня зовут Любовь Завальнюк, Как и обещала, мы сегодня делаем разбор Олимпийских игр, которые вот уже стартуют в Париже. И это очень важно для Украины, прежде всего. все. Гостяк Дарина Френ. Привет, Дарина. Привет. Впервые в жизни я обозреваю. Я равнодушна к спорту. Сразу говорю, дорогие зрители, я никогда не смотрю спорт. Для меня это скучно. Для меня соревнования это про, наверное, какие-то интеллектуальные достижения. А тут больше достижения телесные. Я как к равнодушный человек впервые буду обсуждать Олимпиаду и впервые буду смотреть, потому что мы пообещали, что мы сделаем обзор до в а, да, то, что будет после, как колдуют на Олимпийских играх. С радостью с вами поделюсь. Дарина, я хочу поговорить с mm -hmm. тобой про Олимпийские игры на початку. Чему минули Олимпийские игры зимові відбувалися в Китае mm -hmm. и саме после этих Олимпийских игр Россия. Напала на Україну, о, тобто вона зробила повномасштабне вторгнення. Всі говорили на початку лютого 22-го року, що Росія нападе, Росія нападе. Але Китай тоді сказав Путіну стоп. І тут хочу розглянути три моменти. Угу. По-перше, е, насправді, як ти вважаєш, якою була розмова? Между Путиным та Сидзинпинем, Стосовно нападу на Украину. На самом деле они с нападением давно разобрались, но разговор был такой. Путин пришел и сказал, это наша территория. Проблем не будет, это быстренько, три дня и все. Вы просто сделайте вид, что вы заняты своими делами, за недельку там уже будут российские флаги и паспорта. Все будет хорошо, они нас там ждут, там какое-то тупое правительство, наркоманы всякие сидят. Ну вот он вот так вот рассказал. Так как Сидзинпин не владел ситуацией и не понимал, а как ты помнишь же эту историю, когда Россия потратила миллиарды на разработку разведчиков, а там их украли и поэтому данные были недостоверны. и о реальном состоянии как бы украинского общества они мало догадывались угу. о том, что здесь дадут отпор. Он такой, ну окей, три дня, конечно, Да, только он после Олимпиады, Говорит, ну второе, ноль второе, двадцать второе. красиво, сакрально, это я люблю циферки. Угу. Он такой, не, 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 -не, -не. давай тогда как-то по-другому. Он такой, ну двадцать второе, Говорит, ну у вас же праздник двадцать третьего, нельзя Нет. же. Такой, хорошо. И вот так некрасивая дата стала, ну как не, не гламурная, не полностью состоящая из двоек, датой начала войны. Но когда, вот самые интересные их разговоры начались, когда все пошло не по плану. Три дня, неделя, он такой, это что? Это mm -hmm. что такое? Я спросил Си Цзиньпинь. Вот, стол, кулаком по столу, как там Хрущев, по-моему, делал. И Путин говорит, сейчас вот недельки, две-три недели, сказал он ему, и ничего не поменялось. Ситуация обострилась, весь мировое сообщество гудит: блин, Китаю надо делать заявление жопа, ну, в смысле, э, оказия. Нельзя же материться. <laughs> Будем говорить, языком 19 века мы живем при свечах. вот. Э, когда эта оказия случилась, и они в этой мизонсцене не пытались найти изящество э, с веерами, сидя и говоря, ах, увольте, сударь, опять война. Короче, всем пришлось э, делать вид и придумывать для себя ответы. Вот мир не был готов, потому что у всех, к сожалению, мировых лидеров был заготовлен сценарий. Ну, как бы в Украине были большие проблемы, а Россия это их мудрый и старший брат. У них там все хорошо, это вообще один народ. Угу. А тут такое дело. И пришлось срочно вешать украинские флаги, окрашивать небоскребы и поддерживать. Потому что, ого, убили столько людей в центре Европы, что серьезно? А так как Россия не может проиграть, потому что тогда сама идея, то есть государство, это идея. Мы как бы некая единая группа, которая что-то себе там думает и считает себя там носителями одних и тех же ценностей. Разрушится. Этим пришлось нападать. А, а партнерам пришлось хотя бы по чуть-чуть давать оружие, выковыривая его по чуть-чуть из складов, такие, ну, может, закончится, ну, может, принесет. Помнишь, как первый год mm -hmm. войны? Ну, может, мы сделаем вид, что этого нет? И вот, пока они делали вид, что этого нет, формировался новый мировой порядок, при котором в действительности Путин потерял всю свою, как бы, вот уже шарм и силу, даже для бабушек, живущих где-нибудь в Удмуртии. И они уже говорят: что-то наш сдал. Вот так это произошло, когда никто не знал, что делать, в ответ на то, что мы здесь знали, что делать. Вот, по сути, дорогие зрители, когда вы знаете, как быть с вашей жизнью, что бы вам кто ни говорил, будет так, как хочется вам, а не так, как все за вас решили. То есть, прикинь, хотели решить за нас, но мы проявили вот такой вот первый шаг к взрослению нации. Смотрите, там что показала была история угу. президент России, вырешив. Вбити сусідню державу, він mm -hmm. її болі травив, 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 а тут він вирішив відкрито впасти, mm -hmm. вбити. Ми жили з наративом їх там ніт, а тут їх там ніт. Прийшло да. до Києва з благословення Китаю. Як це можна з езотеричної точки зору розглянути? Тобто є країна, яка проявляє свою свободу волі, а є інша країна каже: ні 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 моя свобода волі ось така. Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого. Гороскопи, афірмації, езоторічні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь. Нам неудобно. Ну, это вот с точки зрения как раз года кармы и нашего с тобой выпуска про, э, так скажем, обложку уже экономист. Это то, что Китай получит эту ситуацию себе. Когда ты ограничиваешь чужую свободу воли, потому что тебе неудобно, это когда у нас семьи нет насилия, поэтому жена закрашивает теня, кому а муж улыбаются, и они делают семейную фотосессию. То есть, как бы, можно, можно ожидать подобных событий там. Mm -hmm. которые они себе не про не планировали, не прогнозировали, потому что их социум тоже очень изменился. Вот как они думали, что украинцы это тоже отсталая такая аграрная страна, где живут вот такие вот э, милые веселые крестьяне, которым нужен какой-то царь, потому что они не самостоятельны. Они вот так нас представляли оттуда. То у них социум очень вырос, и люди больше не хотят жить, например, в мире, где управляют коммунистические дедуганчики. И там очень много выросло молодых и прогрессивных людей, которые получали образование, выезжали в другие страны, начали зарабатывать. Вот представь, Угу. Они в свое... они пока они смотрели на других, они проглядели в своем обществе интересный процесс роста и развития, который обвалится на них очень интересно, но это будет в следующем году. Давай вернемся к олимпиаде. Поворачиваясь до олимпиады, пять стран свету е а, наибольшими участниками по угу. кількості зарегистрированных спортсменов. Лидером є Америка, ну естественно, а, больше пять тысяч. Угу. А, Потом идет а, Франция. А, Англия, Германия, Англия, Німеччина и Китай. Пятерка лидеров за кількістю участников на Олимпийских играх. Че можно сказать, что мы вызначились с тем, кто руководит этим светом? Ну, это, знаешь, такое ощущение, что это отголоски старого порядка, что так было до. Но эта Олимпиада нам покажет, что есть еще другая сила, которая живет на Востоке верит совсем в других богов и говорит, ребята, а вы забыли про нас. Я вижу, что будут провокации, будут теракты, и у организации вроде ИГИЛ будут свои вопросы. Почему вы лидеры, а мы нет? Вот это как будто бы старое лидерство на этой Олимпиаде закончится. Это вот можно, каждый, знаешь, вот есть такие, у нас ты, наверное, таких видела, эзотерические мастера, которые сидят дома на плохо убранной квартире и говорят, это я влияю на мир, вот то, что произошло, это мое, это мой ритуал сработал, это смешно до жути. Вот для меня вот это то, что ты мне рассказала, имеет такую коннотацию, они думают, что они рулят, mm -hmm. а они уже перестают рулить, потому что ты перестаешь рулить другими, когда ты не рулишь своим домом, своей жизнью и тем, что происходит у тебя в стране, что в Америке, там выборы и веселые истории с тем, что общество вообще в принципе там очень сильно изменилось. А они кормят его вообще старинными нарративами. Что Китай, который, грубо говоря, опоздал с коммунизмом, но уже надо было давно трансформировать систему власти. Ну у нас тоже, mm -hmm. ну как бы мы про нас потом поговорим, какой-нибудь очередной выпуск, поругаемся на Верховную Раду. Они что смотрят? Вот что европейские страны, которые, ой, мы вам не дадим, а в 16 они будут у нас пылиться. Тоже. Где ваше лидерство? Проявлять лидерство надо было не по количеству спортсменов, а по тому, как вы реагируете на события в мире. Вот это как бы пирамидка лидерства – Прямо там очень интересно развалится. Но мы будем делать потом пост-обзор и обсудим все мои прогнозы. Давай э, загроза террористична сбоку мусульманского света. А им, их бесит. Их бесит, знаешь, что вот как бы ну, с моей стороны, как я рассматриваю мусульманский эгрегор? Я начала читать книгу, кстати, про их магию очень интересную. Мы в этом как-нибудь запишем выпуск для канала Арканом. Но что у них там? Их все время отодвигают как будто бы на второй план. Что если есть наш цивилизованный мир, а вы не цивилизованный. А у них цивилизация очень сильно выросла. И им их убеждения, ну, то есть, по сути, они живут в этих принципах, им хорошо. Вот представим мусульман и женщин, которым комфортно покрывать голову, mm -hmm. которые живут в своей какой-то реальности. И Тоталин говорит, вы небезопасные террористы, идите нафиг. Вот мировые лидеры, это вот эти люди. И они верят другого Бога. Обидно? Обидно. Что мы будем делать? Спрашивать, как бы поступили наши пороки, а они в целом такие, ребята, ну, как бы методы есть, покажите им, что вы тоже сила. Mm -hmm. Это как бы с их стороны их постоянно отодвигают. Хотя у них действительно тоже очень много ресурсов, крутая, богатая культура. И, ну, короче, они покажут, кто главный. Mm -hmm. И что есть та сила, которую игнорируют. Мало того, они же показали в России, кто главный. Когда был теракт, по-моему, Крокус Сити Холл был такой. Mm -hmm. Как бы не искали украинский свет, но он был нифига не украинский. Даже не смогли при притянуть за уши, к сожалению. Вот никак. Они пытались, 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 но потом, ну, как бы, вот так произошло. То есть есть некая сила, которая уже конкурирует с этим порядком, и она будет себя проявлять, и она находится там. Там есть какой-то свой новый пророк, и он проявится. То есть новый сильный религиозный лидер, который очень хорошо разобрался с этой философией и скажет, ребята, привет. У нас тут вот есть свое То -то мнение. Он будет играть и против России, и против Европы. Конечно, все не нравятся. И эти не нравятся, и эти не нравятся. Но к Украине у них будет симпатия, потому что это борцы за свое. Поскольку в арабском мире было такого, что их территории отбирали, потому что ребята, вы незначительны, идите нафиг. Угу. Так что посмотрим. Э, подальше співпраця между Украиной и арабским светом, Какое ты ебачишь? Я вижу вообще ее очень позитивные. Вот как бы, ну понятно, что терроризм это ужасно, но там же есть не только террористы, но и адекватные организации, структуры и люди, которые которым надоело быть. Жить. Ну, по сути, они живут на очень тяжелой и сложной территории. У нас было плюс 37, у нас все ныли, что ад на земле. Погуглите, какая погода вообще бывает летом, и что на планете может быть плюс 50, плюс 55 песок, отсутствие деревьев, mm -hmm. то есть ад на земле не тут. Это вымышленная категория бытия. Будет, очень, будет новое лидерство, в котором будут арабские страны, Украина как лидер нового сопротивления, сопротивление мировому порядку, где решают за тебя что ты отстала. Это опять же те страны, которые и западными, вот эти как золотой миллиард это называется. Мы живем, не одна говорила, да, мы в золотом миллиарде, а вы, а сейчас оно как накроет миллиард. И все, и будет нищий миллиард. Потому что кризис коснется в первую очередь европейских стран и их рынка дикой недвижимости, которую они покупают в кредиты. Ну как бы извините. Так вот, арабский мир, Украина и будет азиатский. Южная Корея. То Ого. есть новые лидеры мира будут другие и Олимпиада, это очень интересно. Прояв... Она, она как бы не проявит это полностью, потому что это процесс на десятилетие смены век лидерства. Потому что как будто бы, вот знаешь, есть старый человек, который просто потерял хватку. Вырос новый, молодой, его поставили на должность, что это вы уже Эльцгеймера. Ну куда? Ну как бы вот говорю, как есть. Вот mm -hmm. так будет. Mm -hmm. Ну что такое полтора месяца не записывать прогнозы? Какие хорошие идут вот, информационные потоки. Новий меседж, який посилає е, ця Парижська Олімпіада, mm -hmm. це е, задіяти молодь і е, пропагувати гендерну рівність. Тобто і дівчата, і чоловіки можуть змагатися, навіть ба більше того з'явилося нових чотири види спорту. Mm -hmm. Перший це брейкінг, брейкданс, зрозумілий, для нас, mm -hmm. де mm -hmm. будуть змагатися і дівчата, і чоловіки в одної категорії. То так. есть не будет гендерного. Я правильно поняла, что если раньше был мужской, мужская категория и женская, то теперь а трансгендерные спортсмены, и, например, трансмужчины, трансженщины, они тоже могут принимать часть а со всеми? Я же не знаю. Потому что, если вы, дорогие читатели, нам напишите, читатели, я просто книгу пишу, извините, у меня теперь читатели, зрители канала Прогноз, были истории про гендерное неравенство, так. когда, например, мужчина стал женщиной, но у него остались способности мужского тела, которые где-то, вот, допустим, превосходят женское в определенных видах спорта. И соревнуясь с женщинами, он, конечно же, стал победителем. Вот честно ли это? Вот интересно, что напишут зрители канала «Прогноз». Единый вид спорта, где, uh, из новых, где mm -hmm. окремо девчата, окремо хлопцы, это спортивное скалолазание. Ну, хоть так. Ну, мне почему-то кажется, вот знаешь, вот моя позиция до всего вот этого, о том, что перестать делить действительно ноги. Есть женщины с объективно сильными, мускулистыми, мощными телами. Есть мужчины, которые ну, вот, хорошо танцуют и э, в творчестве они хороши, но их тело не развито. То есть вообще это Олимпиада первая, кстати, которая покажет, что мы больше не соревнуемся по гендерам. Любое тело, это опять же шаблон, девочка слабая, мальчик сильный. Почему? Сколько ты видела очень много сильных женщин. Угу. Мы с тобой говорили про женщин в ЗСУ, которые... Это взагали, вот такая вот молодец, угу. такая худая. Такая вот такой рюкзак здоровый, вдевая, падая назад, и ее поднимать, а она бежит с этим рюкзаком ретвать висковом життя. Вот такие у нас параметки Ну, это неимоверно. Ну, я просто считаю, что сама по себе идея разделения на гендер это тоже блокировка, когда тебе говорят, тебе оставили одни эмоции, а mm -hmm. мужчинам оставили другие, а у них забрали. И когда им силу дали, а у нас забрали, а мы там что делать? Порщ варить. В общем, вся, все спортивные соревнования трансформируются. Интересно, я пришла следующим образом. Не будет гендерных соревнований. Просто любой человек имеет право натренировать себя так, чтобы просто они повысят стандарты все. И то есть как бы кто, кто как справится, у кого какая структурная форма, кто как ее натренирует и еще. Когда уйдет идея страны, когда действительно глобальный мир придет, люди будут соревноваться не за страну. Вот, кстати, Россия будет участвовать в Олимпиаде. Да, э... А за себя? Вот это вот было бы прекрасно. Чтобы не было политики на Олимпиаде. Але ты бачишь, э, Украина зарегистрировала 33 участка, угу. 33 лицензии. Росія і Білорусь разом зареєстрували 31 ліцензію, причому правозахисники кричали про те, що Окей, вони вийдуть нейтрально, вони не будуть представляти на Україну з гендерно-нейтральним гендер гендер <світі> прапором, але половина з них підтримує СВО. Ну да, и пишет посты, наши ребятки страдают, мы отправляем им там паёчки. Конечно же, спортсмены это такие же лидеры мнений, как Киркоров и прочие ребята в перьях и Боа. Давай поговорим про этот момент. Как ты видишь сенс и последствия участия российских? Ну, наверное, я не это дальше. вижу так же, как и... Мы... Я просто даже вымовить, понимаешь, это не могу. Окей, украинцы берут участие, нам важко, это не дешево, важко готовиться, но они идут, не зважаю, что mm -hmm. на на перемогу. Ну, чтобы как, как бы напомнить людям о повестке войны, это тоже очень да. круто. А у них другая история. Кстати, все конкурсы красоты, вот большинство за эти годы мировых каких-то конкурсов, любых, в разных сферах, от дизайна одежды, заканчивая мисс вселенная, все, участницы от России были. Участники да, от России были. Э, Какую-то даже недавно литературную премию выиграла русская писательница и тоже очень сильно воняли. А потом она антивоенная, ну вы что? Что я вижу и что чувствую? Вот как раз мир не понимает сути конфликта, что не закончится быстро здесь, начнется везде. Угу. И эта Олимпиада покажет, что никакой мировой порядок с вот этими вот старыми странами Китай, США и европейские товарищи не могут ничего сделать, они только делают вид. Это как свадебный генерал. Вот он сидит, он вроде как бы генерал, но на самом деле нет. Он просто сидит и бухает, потому что его заплатили. Людям во всем мире пора понять, что порядок мировой, он уже очень дутый и очень сильно притянутый за уши и висящий на соплях. И как раз вот в чем плюс того, что они пустили россиян, как раз те, кто не понял, вы можете взрывать больницы с детьми, конечно же, но это же спорт, он же вне политики. Пока существует понятие государства, спорт и политика связаны, потому что это тоже политическая игра. Как только у нас не будет, допустим, есть единый мир, и каждый спортсмен представляет себя. Вот ты зарегистрировалась, ты представляешь лично себя, а не ту территорию, на которой ты находишься. Вот тогда политики не будет. Пока оно так, ну, извиняйте. <связать> да. дивись, как ты уважаешь Ось ці ігри, чи будуть там якісь э, закулісні перемовини, чи скористаються сильный свет э, этого, для того, чтобы встретиться в Париже и черговый раз что-то обсудить, это Ты знаешь, они каждый раз это делают. Они то в Швейцарии собирались, то на саммит мира все понаприехали. Они постоянно разговаривают, но договориться они не могут, потому что есть единственное решение, которое можно принять. Отдать Украине все оружие и возможность победить. Или ввести частично свои войска и уже сказать, ребята, мы на этой стороне. И а сколько, вот честно, эти переговоры будут на уровне, мы встретились, попили дорогую водичку, Посидели, посмотрели, как у кого дела. Бесполезно. Просто ну, пока мир управляется старым вот этим конклавом, они будут просто собираться и выражать беспокойность. Чи Россия э, готовит певные террористические акты э, в биг Украины сейчас. час... Наоборот, это они будут стараться быть милыми. Google мира у них просто будет это ну, вылетать из попы. Это не сильно матом. Нет. Они будут наоборот показывать, что мы прекращаем огонь. Олимпиада это так. Они будут показывать свою готовность к переговорам. Вот Фейкова Они будут рассказывать, как они помогают украинским детям, которые выехали. Почему-то разрушили их дома, а мы помогли их вывести. Прикинь, как это произошло? Вот такое. Они будут вести вот такую политику. Это как абьюзер говорит, что я сам вы виноваты, вы меня обязаны. Вы на меня все накинулись, а я несчастный, я много делал и страдал. А вообще mm -hmm. у нас в истории столько было войн несправедливых к нам рассказать. Вот у них будет такая позиция. Mm -hmm. Но если за это время ну, украинское командование увидит, где они расслабятся, потому что приказы сверху будут даваться аккуратненько нападать, ну вот, чуть-чуть нападать, ну, не как раньше, то в действительности, как бы, линии фронта может сдвинуться в нужную нам сторону за это mm -hmm. время. Потому что нам терять нечего. На палітані? Зараз під час ось цих Олімпійських ігор, які основні меседжі можуть прозвучати для України з боку ось цього цивілізованого суспільства? Ну что, мы будем давать оружие, но медленно. Переговоры, они будут склонять к переговорам. Извините, ну, мы не можем, но вдруг вы сильно ударите, и, например, пострадают русские дети. А ваши, ну это так случайно произошло, они вообще не туда целились. И вообще надо было лучше защищаться. Что у вас за ППО такое? То есть вот эти вот э, стрёмные лозунги будут продолжаться, что надо разговаривать. И вот все Олимпиаду со всех стран, они даже речи будут, они же будут толкать какие-то речи, mm -hmm. по-любому будут. Ну вот я посмотрю вот вместе, будем разбираться, как выглядит Олимпиада. Даже можно видео делать и комментировать. Okay. Uh -huh. а, то, что надо договариваться. В конфликте виноваты оба. Даже если человек просто сзади подошел, ударил по голове, решил забрать твою сумку, что ты с такой красивой сумкой ходишь? Понимаешь, они будут склонять всех к этому, но это будет видно. И ну, самое главное, наверное, в Украине не вестись. У нас, ну, как бы у нас сложно обещать, люди не обещают, но они очень будут стараться не вестись на вот эти вот слоганы и просто действовать дальше по плану. Важка ситуація на лінії фронту. Угу. Вона до Олімпіади загостриться з боку росіян, чи навпаки, от вже зараз вона має піти на спад. Бо сьогодні слухала огляд новин, та й угу. брат розказував, що на Донецькому напрямі дуже важка ситуація. Ну вона не була там легка в цілому. то та вона ще стала гірша. Там постійні обстріли, а на Запорізькому і Херсонському напрямку вже задіюють хімічну зброю. Ну, они сейчас вот кошмарят кошмарят, кошмарят на этой неделе, на следующие они будут меньше, а после все вернется. Здесь просто вопрос о том, какое оружие, и когда мы получим и когда мы уже начнем оружием своим отвечать. Чи Украина Украину, якась провокация и не одна, как в Средневедении так и на Олимпийских играх під час парыских игр. Ну, там будут протесты, там будут фейковые протестующие, которые будут орать, что украинцы виноваты. Важно на них тоже будет не реагировать. Знаешь, как одиночные пикеты, когда один дурак вышел и облил там Монулизу супом, это он так борется с тем, что в мире много людей голодает. Угу. Вместо того, чтобы дать этот суп тому, например, кому нуждается. Вот какие-то такие вот моменты будут и россияне будут это готовить. Естественно, ну кто это делает? Все, оно само пришло. Угу. Скажи, Олимпийские игры будут тривати до 11 серпня. Как ты бачишь, на конец серпня, на конец лета чи можуть в нас розгортатися якось події з боку перемовин, з боку постачання зброї, з боку покращення электроэнергией з С электроэнергией, да, будет улучшение. Оно как-то вот совпало с жарой, как-то так вот получилось, чтобы люди, может быть, как бы... Ну, жара же дает измененное состояние сознания. Mm -hmm. Помнишь, когда нам показывали, что мираж возникает у человека, когда он долго идет по пустыне под палящим солнцем? Mm -hmm. Вот, такой как бы психоделический опыт вся страна получила не, не это самое, неосознанно. А я еще ощущаю, что у нас это шанс, пока все отвлечены на Олимпиаду, заняться внутренними вопросами в стране. Вот это будет время, когда я сегодня ехала в такси, где какого-то прокурора поймали на взятке, депутат от партии Туракции Слуги Народа опять где-то сильно взял много денег хабаром и не смог их съесть. Если сильно много хочешь откусить, ротик надо расширять. Знаешь, есть такая шутка. То есть у нас уже эти процессы идут на самом деле. И они действительно можно за это время, пока мир немножко отвлек от нас свое внимание. Угу. И, и те, кто, так скажем, подсказывают нашим лидерам, как быть, чтобы не допустить эскалации туда, а они же думают о себе, а не о нас. Главное, чтобы не было войны. Ага, сейчас все будет. Ну, сделаем потом пророчество на 25-й год. А чем нужно так остаться, что после Олимпийской игры в Париже начинается війна в Европе? Вполне. Но Путин, в принципе, уже куда-то хочет напасть, потому что он сейчас загнан, он не знает, что делать. Он переговоры начинать не хочет. Они говорят: ну окей, ну допустим, мы уговорим Зеленского приехать с вами встретиться угу. где-нибудь там в Стамбуле. В Стамбуле нормально, нормально, символично, символично. Может, там тоже когда-то со Стамбулом воевали, а теперь они молодцы. А, но ну, они говорят, а что, я остановлю войну? А что, я им не отдам? Нет, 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 ну я вот, вот это вот заберу, а дальше, ну как бы, это самое, Она говорит, а так не будет, вам надо как бы что-то будет отдать. Вот, что-то оставить, что-то отдать. Вот прикинь, mm -hmm. как они, они как тортик делят. Мы делили апельсин, много нас, а он один. И что, что он может сделать для того, чтобы не, потому что в условиях переговоров он тоже должен будет что-то уступить. Это требование всех мировых лидеров. Ну, сказать, ну, чувак, ну, сколько можно уже? Но чтобы у него переговоры не состоялись, он может сделать только одно – напасть на тех, кто ему советует отдать. Вполне могут быть, но опять же, ну, вот такая вероятность небольшая. Ему под Рождество захочется больше. Да, помнишь Гринч, который похитил Рождество? Европейское Рождество, вот это вот декабрьское, это же такая вот огромная тоже такая химера традиции. Это время, когда все максимально добры, счастливы и поют про Magic Moments. Вот он готовит самое основное на зиму для них, для европейцев. Какие основные провокации Россия готовит уже на территориях Франции по отношению до Украины. Ну, они будут пикетировать и рассказывать, они будут кошмарить украинских спортсменов, они будут писать какие-то про них гадости, дестабилизировать. Будут люди, которые будут выходить, нет войне, успокойте Украину, отдайте уже территории. И мне новости грустно читать, я сижу где-нибудь там в Испании, и мне тяжело, больно человеку. Они будут готовить вот такие вот «мы хотим мира». Вот они будут показывать, они будут демонстративно отправлять провокаторов российских спортсменов с караваем в кокошники, наверное. Что если ей «посмотри, мы же братья». Вот они будут показывать, что мы братья, которые немножко поругались. Вот это самая обидная провокация, когда тебе цинично говорят, что ну муж, друзья, а это все для твоего блага. Для роста, рост души. <с Forest> І останнє запитання особисто ти mm. як вважаєш Олімпійські ігри і те, що буде відбуватися за кулісами цих mm -hmm. ігр воно дуже сильно змінить історію України. Ти знаєш? не так. От більше це, скоріше від маневр от чого ти другого на самом деле зараз готується. Чтобы люди не смотрели, помнишь такой фильм «Не смотри наверх», чтобы люди не смотрели наверх, им нужно дать такие новости, которые съедят 24 часа их времени. Самые сжирающие время новости – это что? Ядерное оружие, эпидемии, где-то кто-то массово погиб, и у тебя тоже скоро будет плохо. Когда человек находится в этой боли, он объективную реальность не видит. То есть, как бы массовый финансовый кризис уже на подходе, и он коснется как раз европейских стран и Америки. И Китая. В очень специфической форме. И они ничего не могут с ним делать. Вот эти вот мировые лидеры, которые пять модных стран, mm. не знают, как быть. И все, что они могут делать, это оттягивать момент, когда им нужно будет объявить людям, что извините, теперь проценты по ипотеке будут в четыре раза больше. Денег нет, но вы держитесь. Ну вот Медведева туда отправить, mm -hmm. правда, не справится. Россия зараз форсовала целую низку пропаганды протоолимпийских игр, чтобы люди не смотрели, не слушали. Взагалі не звертали на це увагу, бо більше того дуже багато, російських... -то делают, щоб всі смотрели російських спортсменів зараз mm. розказують про те, що вони не хочуть брати участь, бо вони не бачать сенсу. Звісно, що ж лупити пах мадіду, то які будуть бачити. Mm -hmm. сенс. А там тоді, да, як как би бы, сенс бачать. Ані з однієї сторони будуть говорити, що ну нас всі притісняють. Тобто, по суті, це так, коли аб'юзер грає в жертву. Ані будуть грати в жертву на максималках. Всі їх провокації будуть ми такі нещасні. У нас люди так любили спорт. Это столько историй. Мишка вот этот вот грёбаный, который улетел там. Потом убил кого-то, кстати, когда приземлился. Почитайте, пожалуйста, историю. Да, реальная вот эта статуя, когда прилетела, она кого-то ну, уничтожила. Но ну, очень по-русски. Убит медведем. Ух, короче, не будем вызывать на Грозного сегодня. Но это как-то вот будет больше про жалость. Они будут давить на жалость и наоборот. Они тем, что не смотрите, смотреть будут все. Это на внутренний рынок или на внешний? На внутренний. Чи добьются вы небажанного результата? Не -не. Никто не будет слушать уже. То есть это не работает. Вот Пропаганда старого времени не работает на людей цифровой эпохи. И это то, что они не могут понять и до сих пор не поняли, к сожалению. Что люди уже мыслят другими категориями. Человек нового мира думает о себе и о своем благополучии. Мифическое общее благо. Мы Гитлера победили, ракету запустили. Офигеть, как важно для тебя и твоей семьи, например. Или для любой другой. Вообще пофиг. Дарина? Uh -huh. Я очень благодарна, это было очень интересно, но я ставлю три крапки, потому что мне просто не терпится мне... посмотреть. Даже мне теперь интересно всі, стало, э, Все детали, кто, куда и что. Благодаря где. тебе я и интересуюсь то, этим миром намного больше, чем обычно. До дякую. дякую. А я принаймні розумію, як воно працює на такому плані mm -hmm. і чого об, е, очікувати? Шановні глядачі, а напишіть, якої ви точки зору стосовно е, Олімпійських ігор? Це насправді дуже цікаво. Е, що ви відчували, коли дивилися Олімпійські ігри в Китаї? Чи відчували ви напад е, Росії? Як вважаєте, як зараз відреагує Росія, як відреагує Білорусь? Що чекати Україні і хто з ким буде дружити? Як насправді будуть відноситися? До наших украинских гравців. Дякую всім, до нових зустрічей!